А теперь мы перенесемся в век серебряной русской поэзии, где жил и творил замечательный поэт по имени Аминадав Шполянский, или больше мы его знаем как Дон Аминадо. Он родился в 1985 году, а в 1914 вышел его первый сборник, назывался он «Песни войны». В январе 1920-го эмигрировал во Францию. Его афоризмы одни из лучших в русском языке. «Очарование начинается с главного, а разочарование с пустяка», — говорил он. «Никто и никому так не обязан, как обезьяны Дарвину». Песня на стихотворение Аминадава Шполянского, которое называется «Как весело, ярко пылает камин». Как весело, ярко пылает камин, а чайник поет и клокочет. Клокочет, как будто он в доме один и делает все, что захочет. А черный, пушистый и ласковый кот с пленительным именем Томми считает, что именно он — это тот, кто главным является в доме. А черный, пушистый и ласковый кот с пленительным именем Томми считает, что именно он — это тот, кто главным является в доме. За окнами стужи, туманы, снега, а здесь, как на старой гравюре, хрусталь и цветы, и оленьи рога, и лампы огонь в абажуре. Я знаю, и это пройдет, развеется в мире беспечном. И чайник кипящий, и медленный кот, и женщина с профилем нежным. Я знаю, и это пройдет, развеется в мире беспечном. И чайник кипящий, и медленный кот, и женщина с профилем нежным. И все же, покуда мы в мире пройдем, свой плащ беззаботно накинув, пускай у нас будет наш маленький дом и доброе пламя в каминах. Пусть глупую песенку чайник поет, и паром клубится встречайка, и встретит нас Томми пленительный кот, и наша, и Томми хозяйка. Пусть глупую песенку чайник поет, и паром клубится встречайка, и встретит нас Томми пленительный кот, и наша, и Томми хозяйка.